такой друг, который ставит будильник и не просыпается? Это нахуй какой-то монстр, который нихуя не просыпается. Даже если, блядь, будет ебаный апокалипсис. Он своим ебучим будильником всех нахуй будет. Всех. Хотя спит нахуй как убитый. Что он по ночам делает, ебаный рот? Его хоть сковородкой ебашь, он все равно хуй проснется. Ты даже понять не сможешь, сдох он или нет. Потому что реально, че он, бля, не просыпается? Это что за хуйня? Если тебе от него что-то надо, а он спит, то получается тебе от него ничего не надо. Потому что ты хуй до него дозвонишься, эта макака никогда не проснется.